Вместо красной традиционной ленты – футбольный мяч. Именно этот удар открывает торжественное мероприятие. Новый стадион – настоящий подарок для сельчан, отвечает всем стандартам ФИФА. Оценили почетные гости, а вместе с ними и премьер Ингушетии. Футбольный поле Бахкачар, удлахи бакегинах бомда яхас, кенкиш, Хуани шваги, бахка болчар, оахтаханы, кай бех токами дольгихо, шуан халишки. Шуаны, Хуани, ирздор худгелыш, беркети худгелыш, хос худгелыш, дог дилыш худгелыш, тайпары, шины, да, экту худболыш тайпары, тахни алыжы, Хуани лишь дик худгелыш, аз хурма алыр. Да, лишь ирздор, дах долг. Те, кто впервые видит этот стадион, им довольно трудно будет себе представить, что из себя этот стадион, это поле представляло, когда эта вся работа начиналась. По сути, это был просто неровный кусок земли. И здесь уже отметили и Мусу, и Башира, здесь Муса, тренер, который здесь тренировал футбольную команду. Они своими усилиями сохранили этот кусок земли для подрастающего поколения, для молодежи этого села. Сам Башкал, Диаларясхал, выражаем большую признательность Ханиеву и все главе администрации, который, как здесь было ранее отмечено, придя сюда, в первую очередь, оформил этот земельный участок, тоже внес свою лепту в сохранение этой территории. 12 тысяч квадратных метров круглосуточно в распоряжении любителей спорта. Место практически неузнаваемо. После всех работ не поменялось здесь разве что форма мяча. Вместо слов, эмоций и настрой игроков местной футбольной команды. Первый соревновательный матч, как настоящее торжество. Ахмед Хамхоев, как и его друзья, планируют, как он сам говорит, зависать тут постоянно. Халха халдерок футболозиш бургучиш да охор нях биш бургучиш да охор нях ряс хочер химо хогдли нях тикдаш тадиш холер حنزوين بولا حبة أحتى فوتبولوز أحتى كرتي برجس أخذ خيمو لبوريمي حي فوتبولوز حأخشوج وح وروت جسيت بداسا دوتس حنز ترينوك أحتى خوجي بعد حنا شيء أو تسجت وقت بولا دودي خشي خوت قلر خوت بوش أنا لوز نجح تدو كان صوت أخذ لوز Здесь же разместился и мини-стадион 20 на 40 метров. Длина же газона большого стадиона стандартная, 100 метров в длину и 55 в ширину. Ожиданием сельчан томить не стали, строители управились буквально за несколько месяцев. Таким ровным и красивым это поле было не всегда. Для такого результата пришлось утрамбовать 10 фур натурального травяного покрытия из Рязани. Результат налицо. Поле стадиона было засеяно еще в августе этого года. Под газоном спрятана сложнейшая система вентиляции и слива воды. Для этого пришлось постараться Мусе Ахильгову, главному тренеру местной футбольной команды, который и провел накануне последние штрихи газонокосилка, чтобы скорее приблизить этот день. تاغنا حشان قوس بيز سني تمو وسق دور غزيان تاغ مسنين ومو واخ خوشن حاضر فكر على شلوز ده هذا توقص اي دي تاغ شان قوس لاتي ده هنشو ده وزمو بيسن دينا متشخان حبيبتنا Для достижения таких результатов в рамках проекта «Комфортная городская среда» было направлено около 9 миллионов рублей. На площади поставили специальные вагончики с раздевалками. Полностью огородили территорию и установили лавочки. Сетки 3 метра, 3 ряда сетки, 4,5 метра мы протянули им. Ляйвах 300 чем-то метров труба, картяйвах. Мини-полин полностью губяка сдяту. Мы установили 14 фонарей здесь. Для хотя бы ночью, конечно, не будет футбола. Ну, да, люди ходят.
Беговая дорожка у нас полностью освещенная. Вопрос частичной занятости молодежи и развития спорта в селе почти решен. В качестве бонуса для ребят подготовили и площадку со всеми атрибутами для воркаута. Не забыли и о кроссе. 100-метровая беговая дорожка – еще один старт на пути к здоровому образу жизни сельчан. Уюртваха с 1985 года уюртваха есть стадион укза халайга вусу укза я мутгож вусу يردي هنا لارهم بوق بتخن غيت أهلن خل بيزج ببيزج ديك بوق حدي هنا خزي وستيخا كل دكتي خد. Этот стадион лишь малая часть того, что делается на селе, да и в республике по федеральной партийной программе единороссов «Комфортная городская среда». Всего несколько недель назад в Троицкое полностью отреконструировали 2 дворовые территории. Появились яркие качели, спортивные площадки и скамейки. На смену еще одному серому пустырю пришел и стадион. По всей республике у нас реализуется в 8 муниципальных образованиях. Начался он с 2017 года. И, соответственно, если в прошлом году здесь на данном стадионе были проведены работы в связи с ограниченностью бюджета по установке забора и гравийной насыпи, то сегодня мы можем уже видеть, как вот это место, которое сохранилось и благодаря усилиям самих жителей, которые не позволили никому не захватить, а использовали именно для нужд села, для нашей молодежи подрастающей, то, видя вот это стремление и населения, в 2018 году было принято решение уже посредством самого волеизъявления жителей благоустроить именно вот этот стадион. Благоустройство территории – одна из составляющих качества жизни людей и приоритет в работе региона. Всего же до конца года в Ингушетии планируют благоустроить 23 территории, 15 дворовых и 8 общественных. Все это благодаря программе «Комфортная городская среда», на реализацию которой выделено в общей сложности около 300 миллионов рублей. Зелимхан Калоев, Джамалел Тамасханов, Новости 24.